А вот так она смотрится без пленочки. Без пленочки очень все красивенько. Все так очень трогательно. Значит, сейчас попробуем мы ее открыть. Что там? Одной рукой как-то не сильно удается. Но, опа. Вот они, вот они, вот они. Прям при вас. Открываю и достаю. Тру-ля-ля. Так, сейчас давайте по одной. Ну, смотрите, какая красота. Господи, это супер. Это просто супер. Мне так понравилось. Мне нравится, мне нравится. Такие на ощупь прекрасные. По тонкости, не знаю, может быть, они и тонкие, или но они эластичные и очень приятные. В меру, как они называются? В меру глянцевые, не матовые, но мне нравится. Красота.